Вони зручно розташувалися біля більшості транспортних зупинок і у багатьох подвірях багатоповерхівок: м'ясо, ковбаса, молокопродукти, городина тут пропонують все. Помірні ціни, і переконливе без хімії та ГМО нас запевняють. Варто купувати. В той час, як рука тягнеться за гаманцем, ми не думаємо про те, чим це загрожує нашому здоров'ю. І ось собственно, эти продукты могут послужить не только источником пищевого отравления, но и такого страшного пищевого, самого очень страшного заболевания, как батулизм. А причиной возникновения ботули, ботулизма является ботулиническая палочка, которая развивается только в тех продуктах, где отсутствует кислород. То есть это герметически укупоренные продукты, то есть вот о чем я говорила, это продукты домашнего изготовления, а также вот рыба вяленая, рыба сушеная. В этом случае при ботулизме, если не будет оказана своевременная медицинская специализированная помощь, которая оказывается в единственном учреждении города, это инфекционная больницы, где будет пострадавшему введена противоботулиническая сыворотка, только единственное специфическое лечение, которое может, так сказать, человек может выздороветь. В противном случае возможен летальный исход. Нас не лякает отсутствие документов на харчи, мы не замысливаемся и кто продает эту продукцию практически все продукты, они не имеют документа, подтверждающего качество происхождения. Неизвестно, в каких условиях они хранились, с источником холода или без. И зачастую это реализуется продукция уже дефростированная. А, земли. Это так сказать, дополнительное загрязнение продуктов. Затем неизвестно, кто продает эти продукты. Они, и люди, которые занимаются реализацией на неорганизованных рынках, они ведь не проходят медицинские осмотры, не имеют а, личной медицинской книжки. А может быть, они являются бактерий-носителей таких тяжелых заболеваний, как дизентерия, сальмонеллез, а может быть, вообще не больны туберкулезом не меньшую небезпеку безпеку и страва, навіть приготовлена в дома, але с харчив купленных на стихийти. Даже если дома этот продукт, который куплен на неорганизованном рынке, он приготовлен, ну допустим, скажем так, при наличии всех необходимых условий и помыли его и там на достаточно термической обработки, но уже сырье, из которого готовится, оно уже изначально, оно недоброкачественно, нем уже большое количество микроорганизмов э, накопилось, поэтому Так, і навіть достатньо термическая обработка, не, не приводить. Там він не дає повної ответственности і повної уверенности в тому, що из плохого сырья вийде хорошая продукція. На щастя, у місті поки що не зафіксовано випадків харчових отруєнь у літній період 2012-го. Втім, минув лише червень. Тож медики знову нагадують, при перших же ознаках отруєнь викликаєте швидку. Сразу з'являється тошнота. Затем рвота, которая может быть многократной, боли в эпигастральной области, слабость, холодный пот, неверная походка, головная боль, может затем присоединиться жидкий стул. Но этого ничего не надо дожидаться. Даже при первых признаках, если только человек, там, человек почувствовал тошноту, слабость, недомогание, нужно начать промывание желудка большим количеством воды. І обов'язково викликати машину швидкої допомоги. Єдине, на чому не варто заощаджувати, це здоров'я та життя. Про це варто пам'ятати і в той час, коли купуєш продукти до столу, аби в результаті отримати лише справжнє задоволення і не завдати собі шкоди.